ты такой играешь, тебе так, ты туда, ты туда. Сзади чувак стоит, расколил. всем. Не, я помню, как в онлайн не Не, в онлайне да. Ну и то тоже, ну, как да. Чипан закрывал, ну, сделать нельзя было. Да, да, это потом они подумали, Да все равно в каком-то стиме можно было позвонить. Всем привет, дорогие друзья! Это наш третий влог из Blast World Final. Мы прошли в стадию плей-офф, и сегодня нам предстоит четвертьфинал. Мы по-прежнему играем бэкстейдж, не на арене, потому что именно стадионные дни — это суббота-воскресенье, тогда придут и зрители. Сегодня у нас игра против Liquid. Настроение уже более позитивное, что касается игры, потому что вчера против героев мы выиграли, и уже есть немножко уверенность в том, что этот стрип будет продолжаться. Надеюсь, так и будет. день меня уже ребята настраиваются, Liquid — тоже уже заняли свое игровое место. Совсем скоро начнется игра. Давайте поговорим с ребятами и посмотрим, в принципе, поболеем за нами. О, привет. Мы прямо идем на мупвета. Что ты будешь пикать? Что еще? Ну, естественно, довольно очевидно. Накрытый. Можно ты не будет Это не, это в себе передача. Мы будем пикать рупас. Что вы думаете? Проанализируйте. Придется подчиниться, более главное. Ой, а что а пилить? Просто они пикнут, это интересно. Какие есть варианты? мне не расходятся. Есть Анлубис, есть... Большинство считает, что Эншин. Эншин. Ну, вчера мы... Мы готовились к Эншин. Угу. Она без какой-то пикать. Ну, они играли вот да, два раза уже на турнире тут. И вчера, и позавчера. Ой, вчера, позавчера. А вы первые видели, как они играли? Ну, да. Да, опасно играть. Конечно. Ну, они, они пикали. В первом... Да, да Virtus Outsiders. И третья карта против... Фейзо. Кстати, вот реально... Чего? Они не пикали. Они не... Да. Ну, так, как Битус понятно. Virtus и Outsiders. Смотри, у меня новая камера. Не это Даня. <laughs> ты фокус проверяешь? Нет, я знаю, со стабилизатором. Все работает. Смотри, смотри. Ты мне перекрестить ее хотела? Нет, смотри. У -у -у -у. Как она снимает вообще? Снова... Хорошо снимает. 4 да. да. Она стоит да. 400 баксов всего. Делаю ее везде? Нет. Да, она везде есть. Это DJI, у нас даже в магазинке а -а -а. есть. Но вот это как продвинутая GoPro. -шка. okay uh overpass dikkatებით ისაა და შემდეგ და ამასთან ერთად აა so city side city side იობან მიბან ანობის right guys

Ну, расскажи, вчерашний матч против героев. уже казалось, что вы выглядите иначе со стороны, нам no. казалось, что вы выглядите увереннее. Как по ощущениям для тебя, для капитана в особенности, прошел этот матч? Но он прошел точно лучше, чем предыдущие все матчи. Просто даже в плане коммуникации, в плане самоотдачи от игроков. Поэтому, да, я думаю, что мы потихоньку нащупаем на свою игру. Угу. А, какое вето против Liquid у нас сегодня? А, первый оверпас, второй Ancient и третий мираж. Угу. А Overpass мы еще не видели от вас на этом турнире. Угу. Как ты оцениваешь ваш оверпас сейчас? Ну, мы тренировались на этой карте много. У нас есть заготовки. Залитый Overpass. Садятся. Ancient. Ancient. Вчера мы видели Ancient против Героев. Но у Героев... Угу. При... Ну, очень хорошая эта карта. Возможно, одна из лучших сейчас на фрост сцене угу. а, как вчера, тебе, когда тебя прошел этот матч на той карте? Что ты думаешь, мы увидим от Liquid на mm -hmm. Ну, если они пикнули эту карту, они точно что-то подготовили. Наверное, они посмотрели, что делали герои против нас и хотят похожим образом нас обыграть. Может, они посмотрели, что мы играем на этой карте плохо, но мы провели работу над ошибками. Я надеюсь, что mm -hmm. мы намного лучше сыграем сегодня, чем вчера. ау прошли в полуфинал. Это довольно неожиданно для всех, я думаю. Mm -hmm. Ты смотрела, ты, как думаешь, что он там так летит? Я, если честно, насмотрел всего пару карт от них, не все матчи. Они хорошо играют, у них много заготовок, они индивидуально в хорошей форме. Поэтому, я думаю, совокупность этих факторов влияет. Вопрос к вам двоим. У нас тут э, ХЛТВ, значит, подводит итоги года каждый раз. Ага. И все ближе мы к моменту, когда мы узнаем лучшую двадцатку 20 игроков 2022 -го года. Как вы думаете? Вообще, на самом деле, думаете ли вы об этом? Интересно ли вам, как будет выглядеть эта двадцатка? Какие-то ваши предикшены? Вот, Саша и Я но... задумываюсь об этом. Ты задумываешься. Как ты думаешь? Непонятно. Непонятно? Да. нет? Я думаю, что пока понятно, но зависит еще все от последнего турнира. Топ 3 по-твоему, если вот не второй третий, если мы возьмем, что все хорошо. Mm -hmm. а, да вот не знаю, как второе. Если допустим Виталий выиграет турнир, да, и за его получит, то за его может быть. Но вообще я топил в прошлом году что Широ будет второй. Говорят, а вообще, что Широ третий будет. А он стал третий. вообще четвертым. Mm -hmm. ну, наверное, за его Широ. А еще и... кто в топ есть? Я думаю, что Широ может не попасть в топ 3 просто они, по-моему у них не очень результаты. А, ну да, у результат. них мало турниров вообще, да, они выиграли тоже один чем. Но, не а знаю. Ты, ты думаешь, что вообще понятия не имею. Третье место, это, наверное, максимально сложно именно в этом году предугадать. Девайс. Девайс. А как ты думаешь, вот ты сменил роль. Очевидно, что, может быть, по рейтингу ты проседаешь в этом году. Как ты думаешь, какое место займешь ты? И вообще важно для тебя я не знаю, какое место займу. Если я попаду в двадцатку, я думаю, в этом году это уже будет хорошо. Поэтому. Не знаю, надо привыкнуть к новой роли. Я думаю, что в следующем году будет намного лучше. Не, ну И... Дэн индивидуально никак не просил вообще. В плане именно индивидуальной, стрельбы на вот нет. Только вот если колить, он может думать о другому Только из-за этого. Но индивидуально нет. Нет такого, знаешь, как у капитанов что прочитает капитан, но такого не было. Ну да, это я с тобой полностью согласна, но тем не менее, знаешь, на статистике это тогда отображается. А мы же все знаем, что статистика и цифры, в принципе, не говорят о личном скилле человека практически очень Я поменял много ролей, как бы я перестал играть в свою игру, скажем так, я играю на команду, стараюсь больше. Для меня сейчас это больше важно, нежели моя индивидуальная игра. Командный кол, ну мои колы, как команда будет реагировать на них, такие моменты больше не интересуют. Хорошо, хорошо, мы в ожидании. Да, первая игра скоро начнется. Сейчас у нас на часиках 14.30. Игра через часик. Так, у нас тут бинго, что ты не ешь, да? Итак, Денис, а, сказал, что? Супы, пюре нет. Гавайская пицца. А, это который с ананасом же, верно? Да, я? лично ананас. Могу съесть, когда очень голодный, а, как, а так, в принципе, нет. Окей, оливки, маслины. А, люблю. Брокколи, цветная капуста. Ем. Сельдерей. Ем. Лук, чеснок. Редко. Жареные. Не ем. А, кабачки, баклажаны. Люблю. Икра из них. Люблю. Грибы. Люблю. Кинза. Тыква. Люблю. Марципан. Горький шоколад. Обожаю. Томатный сок. Люблю. Изюм. Люблю. Аджика. Э -э, не острая. Такая средняя. Окей. Сало. Э -э, люблю. Рыба. Рыба красная и белая. И красный белый. Холодец. Э -э могу съесть. Хороший холодец, качественный, могу съесть. Печень. Обожаю. Так задумал. Яйца в сметку. Я просто думал, как сказать. Обожаю. Очень сильно обожаю. Яйца в Люблю, но нельзя. Ну нормально. Не, я считаю это успех. У меня просто из всего этого я только печень. Не ешь. А что, подожди, что У меня тоже, наверное, марципан. Давай, давай с тобой. Теперь. Я проходил эту тему. Да. Ну давай, ладно. Овсянка на воде. Да. Манная каша. Да. Комочка. Да, так, все тяжело. равно. Я ел после раз пять лет назад. Суп. Ну, ты его посыпаешь. не, не суп, я про манную кашу комочка. Ну, короче, суп, ну, редко. Давай сам себе суп. Когда, голоден. часто ешь, а ты ешь или нет? Да. Ешь или нет? Да, ну, значит, оливки, маслины, да, брокколи, цветная капуста, да. сельдерей, да. лук, чеснок, да. жареные, да, кабачки, баклажаны, да. икра из них, нек... да, грибы, да, кинза, да, тыква, да, марципан, да. нет, горький шоколад, да, томатный сок, да, Изюм. да, аджика, да, сало, да, да. рыба, да, холодец, Или... mm. ну да, печень, нет, абажур Обожаю. это баг. И яйца с Так это же по печени. По печени. По печени. по печени. Это по печени. Что там было еще? Яйца в смятку. Ну да. Хороший. Ну да. Что это за печень? Я за год побежал. Это, ну просто, типа, короче, бинго. Знаете, вот это вот список продуктов, которые очень спорные, кто что не ест. У нас есть Андрей, маленький, который, он из этого всего ест один продукт. это Слышишь? В смысле? Печень, да. Слышишь? Ешь, на... Только печень? А я скажу тебе, я найду человека, который из этого списка не ест ничего в нашей команде. Кто? Ничего. Валера? Да нет. нет что? -то точно ест. Да нет, ну, Давай скупиться он. Аджику, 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 точно. Валера, пройди да, бинго тест. А? Пройди Пусть бинго тест, Валера пожалуйста. Хочешь, Мне кажется... Сейчас. что, я... не отвлекайся. Ну, он... Ты слышал? Нет, я с вами прям так испугался. Ну нормально, Илья, твоя мама тобой, наверное, гордится, даже. Ты ешь все. <laughs> ну как все, ну печень я вообще ненавижу. есть всегда идея какая-то. Мы принимаем А, нажимать быть идея. Типа, Денис не стоит, сами понимают, что он смотрит, забирает другое. Вот. Думайте об этом. Давайте. Да, пацаны, давайте. Индивидуально мы хорошо играли, но нам надо команда потянуть. там просто надо довариваться, чтобы синергия у нас появилась. Слушаем да. друг друга. В первую очередь Дениса слушаем. Помогайте он, друг другу. Да, и помогаем ему тоже. Дальше. Только когда мы говорим все вместе, в Тиспит у нас происходит хаос, мы просто не успеваем договориться. А типы уже нас считают. Поэтому давайте соберемся с вашим и выйдем в полфинал все время наконец то Все так. Шаг за шагом, еще один шашек делаем мы вперед. Кто мы? Не видел, Это должно быть, слышите? Или длина масса?

Я буду халдить, смог, слышишь, Илья? Да, да контракт да, я тоже. Даже... Ну, да, да, да. а, Надо парни, что-то подъем летит. Что да. Еще, Вышел. Два, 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 без головы, без головы. Что а, там? Убил шотко, шотко. Шотко, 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 шотко. Шотко. Жить, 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 жить. По мне, по мне, по мне, сырай. Давай, давай Тихо. Зиг, зиг. Зиг, монстр может идти. По мне, сырай, брат. Да, да. Зиг, близ. Найс. Зал. Зиг, жить, жить, жить. Зиг, пикать, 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 пикать. Найс! Nice. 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 Подкинь, подкинь, Ган! Nice. Я, я в зиге. Уходи, еще. Затихли, это под Б, парни, много. Я из флешки Тихо. Его, парни. Смог, девять. Возьми монстр, я зиг возьму. Дал флеш зиг. Я фул, зиг отпустил. Добил. Монстр вышел. Да. Жить, жить, далека, далека. Я лево взял. Много, много, много вышел. Зиг, Четыре, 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 четыре. Все четыре. Все все, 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 все. Зиг, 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 зиг.

ставить на 9. Девять ну, прикройте. Под... Я зиг смотрю. Да, а аккуратно. Да, давай, давай, давай. меня, а все, Naze. живи, живи. Найс! Убей, убей после времени. <свечный noise> Ушел. Посадить будет, давай. Хорош. Найс, хорош. Ой, о он все да, остался? Братан, о, Да, он в зиге остался? Да. Ты заберешь все, банан туалет. Давай. Да. Дал флешкину? длину. Точнее, банан. Я займу воду, займу воду. Вода, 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 вода. Так стоит, на рампе, на рампе стоит. К сожалению, наш пик не принес нам удачи. Мы проиграли а, минус Эвербас. Ничего, дальше Эншент это выбор лиги. Конечно, сложно. Конечно, вчера у нас не все получилось на Эншент. Но вы слышали, что, как говорил Денис, разобрали, подготовились. надеемся, что у не получится воспользоваться нашими слабостями, которые они могли вчера заметить. И будем ждать решающий мираж в любом случае, потому что очень хочется выступить на сцене. Она уже достроена практически, мы это видели. Ух, ну, ребята стоят обсуждают, настроение хорошее, вроде никто не ссорился, это самое главное. Да, а вот ребят может делать, чтобы... Они гранаты дают, Кажется, не молотом, молотом. Вторую сторону только не вспоминаем. <свят> не надо. Мы на за КТ начинаем. Без поддавков. Да, да. Все спокойненько общались. Вот вы сейчас классно общались на самом деле. Просто кучу фейлов. Не давать халяву надо. Да. да. Поэтому давайте соберемся. Я сейчас давайте покажу себе. свою катку. Привас, за иксом, за иксом. Я выбегаю, я выбегаю. Нарок. Найс! Есть, есть щипцы, есть щипцы, кольц скажите. Кольц, скажите. Кольц, щипцы кольц. есть, правильно, скажите. Нету нету. нету, нету. Надо быстрее двигаться. Надо. Надо. Надо быстрее двигаться. Я пику, пошли. Давай я первый выйдем. Давай. Я выхожу, я выхожу. Я захожу дальше. Не вижу за иксом. Один тотем. Да слева, слева, два тотем, два тотем. Единица. И КТ, КТ убил. Еще храм, храм, храм. Храм, а, храм, храм, храм. Еще 8, еще 8, 8. 8, 8. храм Посмотрим. Спины не будет. Может дать мне бомбу и поставлю? Хорош, давай, давай. Трамп Это же второй, не стрелял? 8 уже. КТ, 8 убивали, парни? Нет. Мясо, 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 мясо. Ну И АВП было, по-моему. Гоми, гоми, 9. Выше. Вышел. Найс. Nice. Валера, играл. Да, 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 я не доиграл. Саня, Попробов. я его еще не успел увидеть. Валера, <проб> nice. Спасибо. 8 убил. 8 мальчиков убил. Еще 9. Слева мясо, убей.

Оп, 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 заберет, оп, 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 заберет. Я, Я дал, дал смоку. Дай смог мясо, дай, дай смог Нормально. Помочь вам, парни? Убил Зелья! Даю в Давай! Валер, дай флешку, фигни. Дай мне флешку. Аккуратно, аккуратно. мы хотим сделать. Возьми банан. Взял. Дай его взял. Я буду миссию строить, Смотрю, смотрю, Сань, ты У меня есть флешка, Илья. Не надо, не надо, не надо. Я даю смог. Дай смог Резко, Я все, окей, Сань. Ждите. Нет тупик! Подай, подай, подай! Дай. Ставлю. Ставь, ставь. Дай я позицию. Минички. Я мясо занимаю. Парни, я в тупой. Давай, давай мясо играй. Какое то мясо? Смокрый. Я взял мясо на себя. Ставь. Что это вообще? Ами. Когда ты такой камбэк видел последний раз? Просто жесть. Как так? В порядке сердечко на месте. Валерчик, вот, блядь, мозг. Красава. Пацаны, я вам серьезно выгляжу. Это просто Просто тупо пушит, да, ладно? Хорошо, все, честно. Тем, тем, в тем, в тем. Типа, не знаю, я сел, как обычно. А, там щель была, да? но короче. Когда ты увидел Чехов, Боже, спасибо <laughs> за свадебство. <звончок, смех> <то, смех> да. Братан, я, так я стою, присоединился <laughs> ровно в этот подросток, кинул. Я слышу. Я, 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 сразу, я сразу понимаю, что надо специфицироваться жестко. За счет куража рождается фокус. Очень хороший фокус идеи. Все договариваются. Погнали. Так же. Давайте, парни. Вместе, давайте, так, давайте еще шажочек до арены, и там поехали. Стой, только... Стой, стой. Я хочу сказать, что просто поддерживайте друг друга. Самое важное, не важно, что будет происходить. Пофиг конечно, это важно каждый раунд. Конечно, Андрей, давай. давай расколь там по максимуму. Давайте, парни, поехали. Все, еще не пугайтесь, будет громко. Кто вы? Радио нью Давай, а давай, давай, давай. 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 Давай, давай. Давай, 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 Я в ниндзя. А не смог дали КТ? Я рапса взял. Смог КТ, парни. Красная спина. Саня, уйдешь спину как-то забрать или нет? Нет. Да, иду. Я в спину не могу взять. Я буду сорок пикать, да. Я смотрю, пожалуйста. Парень, молота на бомбу есть. Смог кон еще секунд 5-6. Смог на бомбу, да. Хорошо. На тупике, на тупике. Спина, я уходит! кот. Деффет походу. Дефет, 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 убей. Дефет, убей. Да, да. Не дефет. На, я убил. Дефет, дефет, дефет. Бомбы. Так же? Яма. Жить, Яма. жить. Не, не, ушел, не вышел, не вышел. Не вышел, Сан, вышел. Ста, вышел, я. вышел, вышел, да, 90, я жду его, я жду его. 90. 90. спину, чек. Ты молик 90, я чекаю. Давай, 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 молик, убиваем его. Так, убивать его, Сань. Молик, давай. На борту убил. Хорошо. С... Нитры, нитры, нитры. Он знает где, пацаны. Я ушел в джангл. Дайте я сплю, у меня юз. Дайте я его спалю, парни. Я в джангл. Топ-эд в топ яма докидывает, смог джангл. Это А будет, пацаны. Флэш ям. Вышли, вышли, вышли. Голубь. Убил там. Лавка будет. Катай близко. Я пью. Катай, катай, ропс! Рокс. Даю флэш, Сань, не врывай. Дефолт, ставь дефолт. дефолт. Я рывал. Вместе. Взял право. Я взял право, жи. Жи. Ну, всі ви бачили, що трапилось тільки що. 2-1, чи 1-2. Ми, на жаль, програємо Team Liquid. і це означає, що ми вибуваємо з турніру Вітю, Давай ну, якісь оверол емоції твої. Що, ти, що, що пішло не так на мережі? Тому що після такого еншенту здавалося, що знаєш, на цьому, ць, цим потягом ми проїдемо і по міражу. Ну, зі сторони, як дивився, я ж не чув, як хлопці коментують, бо тут немає моніторів, ми дивились внизу. Так. Тільки під кінець я вже чув. Ми дуже замкнуто грали, якось помилки, якісь незрозумілі рішення. Ну, Здавалось, ніби просідаємо морально якось. Я не знаю, чому, як ти сказав, після такого енцю. Але ну ж така. Ну не було чогось такого на початку, що ліки зробили, щоб ось хлопці себе почували такими замкнутими. Як розмажаєш? ну було пару раундів, які могли підкосити, але все рівно такого не має бути. І ні в якому випадку це не провина там Андрія чи ще когось. Я хочу просто, щоб ні ні в якому разі його не обвинили ні в чому в такому, бо це командна гра і завжди програє команда. Це правда, це дійсно правда. Дякую, що ти це сказав. І ну, ми можемо ли лише чекати, коли е, хлопці, коли ви всі разом це проаналізуєте та розберете. Але маємо, що маємо. Що ти, кажеш? що ти скажеш про такий формат? Це був перший лан на шість людей, шість людей. Як ти як ти відчуваєш, що це такий новий формат, ніхто крім нас, окрім нас так не робить? Ну мені здається, що це може працювати, але... Трошки треба підлагодити. У ну, мене, наприклад, є ідея, як це може по-іншому працювати краще, ніж зараз у нас є. Але ми не розкажемо. Так, але ділитися не будемо. Ну, зараз будуть з віталіці грати з джиту. Як ти вважаєш взагалі? Як... Хто буде у фіналі? Хто буде у полуфіналі? Ось хто... на півфіналі, пів пів хто о, отримує перемогу. Це в нас, ну, так, я закладу, хто буде за джит, хто буде з фейс. Типу uh, Liquid вийшла на, на OG, OG. OG, на OG і G2 чи uh, Vitality на Face. Я думаю, G2 виграє, g виграє турнір у Vitality ні. У Vitality? Потім з FaZe ми виграємо, тобто і з FaZe програють і, я думаю, що FaZe турнір. Вони занадто певно виглядали вперше проти Liquid. В цілому, а от же як знаєш? Е, залетіли? Ну так, але андердоги – не викриють турнір, вони кудись заходять, не доходять. Ну так, так, правда. Ти правий. Добре, тоді тебе зараз збирають на інтерв'ю. Хлопці пішли мабуть, їсти Ми будемо закруглятись. Дякую дуже, друзі, що що дивились наші вологи. Дякуємо всім, хто боліває за нас. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть коментар. Ми ходили у спитати нас. Починається довго. Потім буде кемпи. Побачимось, друзі.